Мам, может, домой уже? Лиз, ну сидим пока, чё? Иди вон с детишками пообщайся, опыта набирайся. Давай. Ну вот, живу в другой стране, поэтому мы с вами и редко видимся. У тебя такие большие глаза. Красиво. Спасибо. Они как у Шрека. Или как у моей бабушки. У нее проблемы с щитовидкой и какой-то синдром. А мне нравится, как завиваются твои волосы. Как у клоуна. Я люблю клоуна. И еще у тебя такие усы, прям как у моего дяди. А вы когда сейчас пели, ты звучала как моя мама. Как твоя мама? Тебе же нравится, как поет твоя мама, да? Не, она вообще не умеет петь. Что ж, вы тут играете, а я к вам попозже подойду.